Я всегда твердил, что судьба игра, что зачем нам рыба, раз есть икра, что готический стиль победит как школа, как способность торчать, не сбежав укола. Я сижу окна, за окном осина. Я любил немногих, однако сильно. Я считал, что лес только часть полена, что зачем вся дева, раз есть колено, что устав от поднятой веком пыли, русский глаз отдохнет на эстонском шпиле. Я сижу у окна, я помыл посуду, я был счастлив здесь и уже не буду. Я писал, что в лампочке ужас пола, что любовь как акт лишена глагола, что не знал Эвклид, что сходя на конус, вещь обретает не плоть, но хрон. Я сижу у окна, вспоминаю юность, улыбнусь порою, порой отплюнусь. Я сказал, что лист разрушает почву, и что семя, упавшее в дурную почву, не дает побега, что лук с поляной есть пример рукоблудия в природе данного. Я сижу у окна, обхватив колени, в обществе собственной грузной тени. Моя песня была лишена мотива, но зато ее хором не спеть, не диво, что в награду мне за такие речи своих ног никто не кладет на плечи. Я сижу окна в темноте, как скорый море гремит за волнистой шторой. Гражданин старосортной эпохи города, признаю я товаром второго сорта свои лучшие мысли. И дням грядущим я дарю как опыт борьбы с удушьем. Я сижу в темноте, и она не хуже в комнате, чем темнота снаружи.